варто в паре делит и бюджет пополам. Дивите. Почему, если мужчина предлагает делить семейные расходы пополам, у таких отношений нет будущего? Все очень просто. Если мужчина и женщина договариваются об одинаковых взносах в семейный бюджет, это выглядит справедливым и правильным. Но только на первый взгляд. На самом деле такой подход не делает из пары команду и равноправных партнеров. Ведь если мужчина вкладывает в бюджет половину, значит он обеспечивает только себя и не берет на себя никакой ответственности за женщину. Она в их паре сама по себе и очень быстро теряет ощущение безопасности. Если женщине приходится закрывать свои потребности самостоятельно, то, конечно, она с этим справится, но очень быстро потеряет интерес к своему мужчине. Рано или поздно она уйдет туда, где найдет поддержку и заботу. Женочая психика, она потребует чувства поддержки, а не конкуренции. Вклад у пары поревно часто в ней запускает режим выживания, а не доверия. Плюс це порушує динаміку стосунків, де чоловік несвідомо втрачає стимул до лідерства. А ще фінансова рівність не враховує емоційної та енергетичної нерівності, яку жінка зазвичай вкладає в дім, дітей і стосунки. Це невидима праця, яка теж має ціну. Хочеш навчитися вибудовувати стосунки без самознецінення? Приєднуйся до інтенсиву самооцінка. Деталь в описі.